Привет, ребятки! Ну что, как и обещал, снять вторую часть видео, как работает станок этот, показать вам, как он строгает, пилит, торцует и все остальное. Ну, для примера вот взял такой обрезок доски 50, попробуем на нем. О, кстати, забыл одеть свою фирменную шляпу. Дочка подарила. Русские витязи в небе игры лет 10 назад. Так, ну что, поехали. Не судите строго. Первый запуск, поэтому... Пардон, вылетел провод. Вот сразу станок остановился после включения, не запускается. Дождик, как назло, начинается. Ну, пока, ребят, вот так вот. Давайте, пока дождь сильно не начался, значит, я попробую прорисмусовать. Стоп. Пока это не снял. Сейчас сразу отпилю там обзор, чтобы вторая сторона у меня отрисмусовалась. Приходится торопиться, пока туча сильная. Так, сразу отторцую. Это разворачиваю линейку. Так, по-моему, та у меня доска 12 сантиметров была. 12. Делаем
12,2. 12,2 сделаем, чтобы когда тряснусую было ровно 12. Потому что там доска обзористая. Чтобы убрать этот обзор, попробуем. 12,2 и 12,2. Дождь начинается, ребята. Поэтому хотя в этом деле торопиться не нужно. Так, берем обзор. Тут лишнего не было. Примерно. Сделали. Ну что, поехали. Поехали. Сколько? 12, ну, и 1. Так, и сразу же торцуем ее.